Всем привет! С вами Даша и сегодня я снимаю новый выпуск Майл. И у меня накопилось два письма. Одно уже неделю как у меня есть. Я уже, уже на него ответила, даже письмо отослала. А одно уже мне пришло только сейчас. И девочка попросила открыть его в видео, поэтому я хочу открыть его вместе с вами. Ну что же, давайте начнем. Итак, первое письмо от Гасешин Софии из Львова и этот конверт уже неделю у меня лежит он открытый, поэтому я покажу вам что было в нем вот конверт, он очень красивый потом здесь была фенечка -красное, красное письмо оно на листочке с тетрадки и декоративные картонки да. Это было все письмо от Асешин Софии Перейдем к второму письму Второе письмо от Кристины Из Ивана Франковска Оно закрытое Оно украшено таким вот сердечком Сзади скотчем И написано открою видео Поэтому оно реально закрытое И сейчас я его открою И покажу вам что в нем было Думаю оно, оно будет очень интересно Это письмо очень крутое И оно мне очень нравится Итак, здесь было само письмо. Оно украшено вот так. Я читать его не буду, потому что это личные. Здесь были стикеры. Стикер Angry Birds. Крутой вообще. Стикер со смайликом. И написано Hello. И вот такой квадратный стикер. Наклейка скелетик. Потом наклейка самолетики вроде стикер потом браслет из резинок, э, черно-розовый. Я сама плету из резинок, поэтому он, он мне, но все равно он мне очень нравится. Спасибо тебе большое. Поэтому такие вот наклейки, они, они как вот здесь такая штучка, она очень мягенькая, они очень прикольные. Там распечатка, Это снежинка вроде. И вот такие мимишные маленькие наклеечки. И также кусочек ткани. Может быть, лично для никому не пригодится. Да, очень крутой. Спасибо тебе, Кристина, за такое хорошее письмо. И скоро я обязательно тебе отвечу. Это была вся рубрика моя на сегодня. Письма нереально крутые. Спасибо вам, девочки, тебе, София, и тебе, Кристина. Так как София, я переписываюсь уже долгое время, и вы ее э, письма видите почти в каждом мейле. От Кристины это первое письмо, и оно очень, очень классное. Э, я думаю, в скором времени я тебе отвечу, и может быть ты увидишь, что я положу тебе в ответных письмах. Ну что же, всем пока. С вами была Даша и рубрика Майл. Ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. До новых встреч!